Несколько минут просмотра этого видео сэкономит вам время, деньги и немаловажно ваши нервы. Давайте приступим. Приветствую за себя на канале. Кофемашина и ESAM. Неважно, это будет Avant, это будет Perfect, либо это будет 3000 серия. Они, в принципе, по конструкции абсолютно одинаковые. Пришло время обслужить аппарат. Почистить внутри возможно снять заварочный узел и перебрать его. Это смазать, поменять колечки. Давайте <coughs> начнем с основного. Вот у нас стоит заварочный узел. Для того чтобы его снять, нам надо его опустить в исходное положение. Для того чтобы опустить в исходное положение, надо обязательно выключить аппарат с кнопки. Не с кнопки сзади аппарата, не на розетке, а именно на лицевой панели. Он должен автоматически опустить его в исходное положение метка, должна, которая указана на корпусе, должна совпасть с краем заварочного узла. Сейчас он остановится, я вам это все покажу. Аппарат мы выключили. Теперь мы открываем дверцу, достаем поддоны, убираем контейнер с водой, чтобы просто его не разлить. Далее зажимаем на вот эти две клавиши, нажали и заварочный вытащили. Метка, о которой я говорил, расположена вот на корпусе аппарата, она совпадает с верхом самого держателя. Возможен такой вариант. У вас все стало по меткам, все хорошо. Заварочный узел вы не можете вытащить. Он подклинил и не идет ни в какую сторону. Вопрос решается. Скажем так, начинаем экономить ваше время, нервы, деньги. Берете какую-либо отвертку, ложку, это не важно. С этой стороны заводите его до упора. Здесь у нас есть рычажок, который фиксирует заварочный узел. Отводите его в сторону, нажимаете на две клавиши, вытянули. Сейчас я вам покажу сам этот механизм, который его удерживает, который нужно будет отвести. Видите, да? Вот он. Вам нужно будет завести отверточку, отвести рычажок, и тогда заварочный узел у вас выйдет из зацепления, вы сможете его достать. Дальше. Возможен еще один случай, который вам сильно может испортить ваши нервы, время и деньги. Сейчас я аппарат включу и я покажу. Сейчас мы продолжим. У вас наоборот заварочный узел ушел в самый верх. Аппарат издает громкие звуки. Пытается выломать полностью механизм. В этом случае срочно отключаете из розетки. Полностью его обестачиваете. Достаете вот эти контейнеры. Вот такая у вас ситуация. Он ушел в самый верх и продолжает давить. Вам нужно его вручную полностью опустить до этой метки. Как опустить заварочный узел? в исходное состояние. Я сейчас прикручу ссылку на прошлое видео. Вам подойдет первый второй способ. Снимаете эту часть и полностью его перебираете. А я на этом заканчиваю. Удачи вам. Не забывайте подписываться. Если вам это помогло, лайки, комментарии, вопросы можете задавать. Если смогу, чем-то помогу. Удачи. До свидания.